Вот так ярко и весело жители отмечают День поселка Исмаил-Бей. Концертная программа с участием творческих коллективов привлекла внимание каждого гостя мероприятия. Порадовали гостей старинные крымско-татарские песни. Для самых маленьких подготовили угощения и спортивные соревнования. 3 огромных казана вкуснейшего плова смог отведать каждый гость. Сегодня я приехала со своим ансамблем для того, чтобы подарить подарок Исмаил-Бею. Мы приготовили очень много ярких красочных танцев для Исмаил-Бея. Сегодня день рождения Исмаил-Бея, 27 лет. Я занимаюсь 3 месяца вольной борьбой. И мы подготовили показательное выступление «Я буду бороться». 27 лет назад никто и подумать не мог, что на месте пшеничного поля может появиться целый поселок. В конце 80-х, начало 90-х годов крымские татары начали массово возвращаться на свою историческую родину, в Крым. В безлюдном месте около Евпатории наблюдались комплексные самозахваты земли. С тех самых пор люди стали здесь обживаться. А в скором времени поселку дали название Исмаил-Бей. 27 августа 1990 года можно считать днем рождения нового Евпаторийского района. Мудиссер Харачих, самый первый житель этого микрорайона, рассказывает, с семьей хотели вернуться в Крым. Ради этого жили долго, без условий и удобств. Мы приехали в Исмаил-Бей в 90-м году. Тогда он так еще не назывался. Тут была степь. Приехав сюда, мы стали строить дом. Слава Богу, сегодня у нас все есть. Дети, внуки есть. Дом построили, скотину держим. Сегодня все у нас хорошо. Жителей поздравили и представители власти. Президент общественной организации «Инкишаф» Искендер Белялов порадовал гостей праздника и озвучил план мероприятий в районе на осень текущего года. Со стороны государства мы часто озвучивали, что тут будет школа, детский сад и дороги. Дороги планировали начать строить в мае. К сожалению, не получилось, но с сентября государство обязательно начнет тут их строить. Евпаторийцев приехал поздравить и депутат Государственной Думы Руслан Бальбек. Он пожелал району Исмаил-Бей дальнейшего процветания и развития, а также подготовил замечательный подарок детям и подросткам. Я от себя лично пришел не с пустыми руками, с подарком. В рамках реализации моего проекта благотворительного «Спортзал в каждый населенный пункт» на этой неделе мы начнем строительство спортивного комплекса для наших детишек, для спортсменов, для того, чтобы для жителей Исмаил-Бея была спортивная площадка, где бы дети могли бы достигать спортивных высот. Относительно молодой микрорайон Евпатории продолжает развиваться, а дружеские взаимоотношения и соседское взаимопонимание – это и есть залог успешного развития района Исмаил-Бей. Энвер Аблязиз, Дмитрий Низовой, телеканал «Миллет».